Всем привет! В этом видео я хотел бы поговорить про гул заднего подшипника. На примере Passat B4. Сзади у меня барабанные тормоза. Как вообще определить гул? И я не тороплюсь менять подшипника, просто для начала пробую его потянуть. Дальше покажу, как я это делаю. Как вообще определить, на какой стороне у вас гудит подшипник? Я это делаю таким способом. Выезжаю на трассу, например, желательно пошире, либо просто когда не будет встречки, можно будет выехать на середину. Разгоняйтесь до 70 км в час. В основном на этой скорости гудит подшипник сильнее всего, громче. Дальше, вот допустим, моя рука — это машина, так будет понятнее. Поворачивайте резко руль вправо, чтобы центр тяжести перешел в левую сторону. Тем самым левая ось нагружается сильнее, и если проблема в левом подшипнике, как в моем случае, то он будет гудеть громче. Поворачивайте руль влево. Левая ось разгружается, нагружается правая. И, как в моем случае, подшипник перестает гудеть. Из этого можно сделать вывод, что у нас проблема в левом подшипнике. Также, если вы поворачиваете влево, а у вас подшипник гудит, значит подшипник правый. После того, как вы определили, с какой стороны у вас гудит подшипник, поднимаем эту сторону. Я это делаю, не снимая колеса, потому что очень легко потом настроить люфт. Берем сверху, снизу и трясем колесо. Почувствуйте этот люфт. Если же люфта нету, скорее всего, значит подшипник передний. Ну, по ходу движения, думаю, вы услышите, спереди у вас гудит или сзади. Бывает, конечно, звук ошибочный, но это легко проверить на люфт. Вы убедились, что у вас люфт в этом колесе. Здесь все зависит от того, какое у вас литье стоит. Бывает, что сам диск, он перекрывает вот это место, где стоит колпачок, и поэтому приходится снимать колесо. В моем же случае я могу снять, не снимая колеса. Бьем с разных сторон. Так, дальше мы видим шплинт с контргайкой. Отодвигаем усики шплинта. A few moments later. Снимаем шплинт, контргайку. Конечно же, если вы давно не лазили в барабан и не уверены в качестве смазки, лучше поменять смазку. Если пока нет возможности поменять и подшипник, хотя бы поменять смазку. Допустим, вы уверены, что смазка там в порядке, как в моем случае. Берем ключ на 24 и слегка подтягиваем. Проворачиваем колесо несколько раз. Проверяем на люфт. Большой люфт остался. Еще чуть-чуть подтягиваем. Вот эта гайка, которая находится
вот эта шайба, которая находится под гайкой, она должна немного перемещаться. То есть при небольшом усилии она должна ходить так вот из стороны в сторону. Проверяем на люфт. Люфт снова есть. Снова слегка подтягиваем. Проблема: много снега очень. Я, как обычно, делаю это на улице. Подтягиваем еще немного. Колесо уже крутится похуже. Проверяем на люфт. Люфт еще немного остался. Все, люфта у нас нету. Проверяем, ходит ли шайба. Шайба уже перемещается с трудом, надо немножко расслабить. Вообще капельку. Шайба у нас перемещается. Снова поворачиваем пару раз колесо. Проверяем люфт. Люфта у нас нету. Все, собираем в обратном порядке. Ставим контргайку. Ловим то место, чтобы подошло под шплинт. И шплинтуем. На всякий случай, если соберетесь так делать, возьмите все-таки с собой запасной шплинт, потому что они довольно-таки часто ломаются. К сожалению, у меня с собой шплинта нету. Как раз таки, видите, усики обломались. Сейчас поеду в магазин покупать. Снова буду снимать. Ну и шплинт уже недолго поменять. Сейчас одеваем колпачок. Одеваем еще один колпачок, если он у вас есть. Ну и можно ехать. Проявите, пожалуйста, активность. Пишите свои комментарии, ставьте лайки. Скорее всего, вы это видео смотрите из рекомендаций, потому что канал у меня небольшой. Переходите на мой канал, смотрите различные видео по ремонту Passat B3, B4. Также будет много всего интересного в скором времени. Обязательно подписывайтесь. Всем спасибо за просмотр и пока!